Тем временем в пригороде Алеппо, где уже несколько дней сирийская армия при поддержке российских военных самолетов проводит массивные бомбардировки, бомба попала в больницу. На кадрах, отснятых волонтерами, вы видите дыру, образовавшуюся в результате попадания бомбы, выведенное из строя оборудование и разрушенные стены. Это уже третья больница в Алеппо, которую разбомбили за последнюю неделю. Международные правозащитники и местные активисты утверждают, что в последнее время ударам с воздуха подвергаются именно больницы, школы и другие гражданские объекты. Так, международная гуманитарная организация Save the Children сообщила, что в родильный дом провинции Идлиб, который находится под их опекой, был поврежден так, что его пришлось закрыть. Количество жертв пока неизвестно. Независимая сирийская мониторинговая группа сообщает, что этот родильный дом обслуживал более 1300 женщин и детей. А это уже город Джасим в провинции Дерра, еще один оплот сирийской оппозиции. Здесь в минувшие выходные бомбовый удар также разгромил больницу. По предварительным данным, погибли 2 человека, хотя активисты предупреждают, что количество жертв увеличится после того, как расчистят завалы. Все это происходит на фоне объявленной президентом Башаром Аль-Асадом амнистии для повстанцев, готовых сложить оружие, а также совместно российско-сирийской гуманитарной операции по эвакуации жителей районов, контролируемых сирийской оппозицией. Напомню, что эти районы сейчас осаждены правительственными войсками, и там находится более 250 тысяч человек. Видео, распространено сирийскими официальными СМИ, показывает жителей Алеппо, в основном женщин и детей, покидающих город и скандирующих лозунги в поддержку Башара Аль-Асада. Минобороны России сообщает, по коридорам безопасности восточные районы Алеппо покинули 169 человек, а 69 повстанцев сдались правительственным войскам. Активисты, которые находятся в районах, контролируемых оппозицией, утверждают, что никакого гуманитарного коридора не было и что никто из жителей его не пересекал. Это кадры, полученные нами именно из квартала Салахиддин, который официальные сирийские источники назвали коридором безопасности. Режим утверждает, что в городе Алеппо находится 4 коридора, но это неправда. Вчера один человек попытался пройти через коридор в квартале Салахиддин, и снайпер его расстрелял, и мы не можем забрать тело. Я живу в квартале Салахиддин, и информация, которую опубликовали российские Минобороны и сирийские власти, это ложь и вообще не соответствует действительности. Тем временем сирийская оппозиция пытается прорвать блокаду, чтобы осажденные жители смогли получить доступ к продовольствию и воде. Внутри этих районов люди жгут покрышки для того, чтобы создать дымовые завесы. Представители ООН и США также подвергли сомнению мотивы российско-сирийской инициативы по эвакуации жителей Алеппо. Они предположили, что это попытка зачистить город от людей для его окончательного захвата. Алеппо является вторым по величине городом Сирии. Его западные районы контролируются правительственными войсками, а восточные – повстанческими формированиями.